Всем привет! Я продолжаю делать ротор свой снежный. Выточил сейчас токарные работы начались. Выточил вот сюда две втулочки вот на эти трубы. И выточил два концевичка вот таких под подшипники вот сюда. Вот один будет здесь вставляться, подшипничек одеваться будет. И второй вот сюда будет одеваться. Ну, эти концевички, соответственно, будут вставляться вот сюда. Вот, я их сюда запрессую, обварю. И потом уже буду вот эти валы ставить уже на редуктор. Ну, уже на них шнек будет стоять. Но для начала вот сейчас мне надо сделать для них концевики вот эти. И корпуса вот под эти подшипники выточить. Для этого, я нашел вот такую вот заготовочку. Она лежала у меня, наверное, лет 20. Вот такая болванка. Видимо, свой черед она дождалась. Вот с нее буду делать два корпуса под подшипники. Ну, корпуса будут из двух половинок, соответственно. Вот не знаю, мне даже, наверное, этой болванки не хватит. Ну, в общем, буду думать, буду делать, а там будет по ходу видно. Вот сейчас токарные работы у меня. Начну вот сейчас корпуса вот эти точить. Все потом покажу. Сейчас пока торцевание идет, отторцую, потом просверлю, наверное, и зажму ее центром, а потом уже буду по наружному диаметру протачивать. По наружному проточу, и уже тогда будет дальше видно. Болванка здоровая, на 130 мм диаметром. Вот с нее надо будет сделать такой вот корпус. Ну, потом выточу, покажу. Подача работает, потихонечку двигается, само хочется. Сейчас отторцую ее, ну, уже вроде более-менее ровно. Довольно крепкая железяка. До этого точил железяку крепкая, тоже сталь. И это тоже крепкая, видно, неплохая.
получается. Есть немножко еще неровно. Но это уже в принципе не критично, потому что здесь будет еще, ну хотя можно еще немножко снять. Сейчас еще, наверное, снимем чуть-чуть. Тут лучше он поровнее будет этот торец, потому что этот торец будет как раз прижиматься к самой корпусу, к нагородку корпуса. Там надо, чтобы плоскость была ровная. Так что вот будем делать плоскость ровную. Ну вроде сейчас ровно будет полностью. Пришлось перевернуть железяку и поставить обратно кулачки, потому что кулачки задевали за ступор. Вот немножко перевернул, и сейчас лучше. Ну, посмотрим дальше, что будет. Выкатим. Просверлили на 37, теперь на 42 буду сверлить, а потом уже буду растачивать под подшипник отверстие. Вот такую же гору стружки тут напилил, металл в стружку превращаю, так что вот потихонечку пилим и пилим. Так, до размера 72 миллиметра растачиваем. Вот такая вот ступица получилась. Горячая. Вот, короче,
Вот тут потом немножечко торцану вот эту сторону. И все. И будет готовая одна под подшипник. Так что вот еще у меня тут на 2 ступицы таких хватит места. На 3-ю уже не, на 4-ю вернее, уже не хватит, уже придется искать что-то. Ладно, что-то будем думать. Вот такую гору металла перевел в стружку. Так что вот это вот так вот пилится потихонечку и точится. Ну все, когда будет готово, все покажу, все расскажу. А сейчас пока вот эти вот концевички вот сюда запрессую, обварю. Вот такие ступицы еще такую одну выточу. И с второй стороны вторая чашка будет, крышка закрывать. Вот на одну сторону 2 штуки и на вторую сторону 2 штуки вот таких сделаю. И потом буду дальше покажу. Выточил я, значит, вот такие вот 2 корпуса под подшипники. Вот под эти вот эти подшипнички здесь будут стоять 306-е. Теперь мне надо сделать вот сюда еще 2 крышечки с другой стороны, чтобы закрывали они вал. Заготовочка у меня там осталась немножечко. Может быть, даже на эти крышечки хватит. Они-то не толстые будут, ну посмотрим. Если не хватит на 2 крышки вот этой заготовки, то придется искать новую. Но будем пробовать дальше точить. Еще одну крышечку, вернее делаю крышечку. Вот на эту крышечку на одну материала хватит, и на вторую уже не хватит. Придется что-то искать. Ладно, посмотрим. Выточил я вот такую вот шапочку, как бы такая вот крышечка. Вот на это вот сюда будет вот так вставляться. Вот здесь вот будет зажиматься, меж вот это вот корпуса болтиками стягиваться. Это крышка, а здесь будет вал. И остался вот такой вот блинчик, хороший блинчик, но маленький. Еще на одну вот такую крышечку не хватит. Придется искать металл. Ладно, завтра поедем по металлобазам, проедем по металлоприемкам. Может быть, что-то и найду. Вот. Ну, в этот раз стружки поменьше. Ну, там еще, правда, на станке навал, но и завтра я тоже уберу все. И посмотрю, крышечку эту начну делать, а там дальше потом будет видно. Все покажу, все расскажу.